Заседание штаба обороны Артемовска 5 мая посетил лишь один член штаба и сотрудники исполнительного комитета города. По словам общественных активистов, мэр города Артемовск Алексей Рева игнорирует заседание штаба обороны. Возмущенные происходящим бойцы организации «Правый сектор Донецк» и общественные организации города посетили заседание. Если в четверг в 4 часа вечера здесь не будет мэра. Мы в полном составе на следующий день заблокируем работу исполкома. То есть такого быть не должно. Почему нет мэра? Я смотрю, мариупольский мэр из шкуры вылазит. Каждый день его видят по телевизору и громада любой может задать ему вопрос. Почему этого нет в Артемовске? Мы здесь будем в четверг в 4 часа. Хотим разговора с мэром, потому что он присылает все время каких-то хомячков, которые ни за что не отвечают. Извините за выражение. Это просто стыд. Почему мужик, который 25 лет руководит этим городом, уклоняется от общения с громадой? Я не буду давать оценок. Значит, пусть он придет в четверг и сам всем расскажет. За Украину он, за ДНР. И какие у него планы вообще на будущее? Он за деньги. Предоставьте технику, материалы, мы защищаем. Подумайте о нас. Вы не пойдете туда. Да, подумайте, пожалуйста. Мы думаем о городе, мы вас будем защищать. Всех наших родных, близких. И подумайте о нас. Станьте на наше место, пожалуйста. Ну, я как вызвался быть координатором, я чувствую ответственность, которая лежит на мне, потому что он знает люди, которые были первого числа, там 3 третьего, как это все тяжело, особенно выходной день я вам скажу честно, особенно выходной день. Ну если в такие дни еще как-то связи с кем-то, а так набираешь руководителя, телефон не отвечает. Ну, извините, выходной день, что ты ему скажешь потом? Скажешь, что, у тебя телефон не отвечал, скажешь, а что ты мне выходной день вот, звонишь? Ну, согласны. По-человечески По чисто можно понять. В то время, когда президент Украины говорит о возможном наступлении в середине мая, когда сами террористы заявляют о своих планах о нападении в середине мая в 15 х числах, здесь в Артемовске происходит полный саботаж. И приоритетным направлением террористы выбирают именно Артемовское направление. И мы сами стали только что свидетелями того, как в городе Артемов полностью саботируется процесс сооружения сооружений защитных. Мэр города постоянно отсутствует, не живет вообще жизни города, не общается с общественностью, не поднимает трубки, когда ему звонят конкретно по сооружениям, по оборонительным для того, чтобы помочь, ну, как поспособствовать решению вопроса. То ли это песок, то ли это бревна, то ли это плиты. Только все полностью идет строительство за счет волонтеров, общественности. А городская власть ну, создает фикцию. Это как бы, ну, всем понятно, вы спросите любого общественника, который здесь занимается. То, что, конкретно общественники достают краны, достают грузовики, договариваются за песок, ищут по городу блоки бетонные. А мэрии, мэру конкретно... До этого нет вообще никакого дела. Сегодня ему назначили встречу в общественнике на, на 4 часа. Он опять на нее не явился. После заседания штаба наши журналисты отправились к фортификационным сооружениям города, чтобы пообщаться с бойцами батальона Святая Мария, которые занимаются построением оборонной линии Артемовска. Oh. Ми займаємося побудовою оборонної лінії разом з громадською Артемівська і місцевими меценатами, яка буде слугувати власне, для оборони самого Артемівська. У нас склала така ситуація, що деякі люди відкликались на наше звернення, ну верніше на наше, на звернення громадськості. Тобто і сама громадськість відкликалась Тим, що вона прийшла на вихідні дні, там з 1 по 3 травня, займалася тут побудовою лінії, тобто дуже багато зробила, за що їм велике дякую. Гукаль Електросеть Строй. Наскільки я розумію, компанія якогось місцевого депутата. обласного Власного рівня. Власного рівня. Да. Ну, там взагалі ситуація комічна. Там, в принципі, я скажу від себе, головний інженер він так зреагував на тих людей, які до нього прийшли. Не так, скажімо, як вони зреагували певні люди тут, коли сюди приїжджали терористи, яких вони зустрічали при вході в місто, кланялись, дарували їм ключі. А от коли зараз українські бійці добровольчого батальйону, яким я являюся, звертаються до них, вони щось ну, одні, так, да, велике, дякую. Наприклад, Артем Теплоенерго раз. Заводу Вістек, він відкликався, от, там, в принципі, одних із перших допоміг. І велике ще раз подяка місцевим активістам, які просто прийшли, ще раз повторюсь, на вихідні дні, і пахали не гірше, ніж солдати самі. Вони зрозуміли, наскільки солдату важко. І тому, от. Багато чого я зараз зроблено. Хоча ми весь процес, який зараз відбувається, могли зробити в три рази швидше. Просто якщо б була більша сприятливість от тої, наприклад, кількості місцевих, які мали допомагати, наприклад, ну, які мають можливості, мають ресурси, мають техніку, ну, чомусь вони не хочуть. Або не можуть, або за щось переживають, або вони мають чисто таку свою якусь позицію незрозумілу. Власне, те, що я зараз сказав, воно сказано майже в кінці робочого дня. Через деякий час, тобто зараз 2-3 дні, ми закінчуємо об'єкт, і там буде повністю висвітлена картина всіх благодійників, які нам допомогли, і разом з громадськими діячами, які багато теж зробили, з громадськими активістами. І там, в принципі, я вас запрошую приїхати. І ви повністю почуєте кожного за кожного, як то кажуть, і хто чим, кому можна подякувати, кому запитати взагалі, в якій він країні може не орієнтується, де він живе, чи що він має робити для блага тої країни, як мінімум.